Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача Анатомія театру і з вами я Анастасія Губанова. А ми продовжуємо розмовляти про харківський театр музичної комедії. І сьогодні ми будемо розмовляти про вистави, які йдуть в цьому театрі. Тому залишайтеся з нами, буде надзвичайно цікава інформація. Іскроментна комедія про найкращу на Кавказі Сваху отримала нове звучання в постановці директора та головного режисера театру Ігоря Коваля, який встиг завоювати визнання своїми постановками музичної казки Обережний чарівний ліс і оперети Прекрасна Галатея. Во-перше, матеріал наш. Музыкальная комедия проделки ханумы. Любой театр нашего жанра э, там, мечтает иметь в репертуаре такой спектакль. Вот мы, у нас он шел когда-то, давно еще, несколько десятилетий назад, ставил его великий э, Канделаки, Владимир Кадич. Это был прекрасный спектакль, имел долгую жизнь, но в свое время был снят. Мы сейчас сделали, но он другой, он тоже наш, наша премьера, он тоже, как сейчас он вышел, уже сегодня третья премьера будет, хорошо принят зрителям, очень много балета, хорошие костюмы, яркие, дорогие, отправляли, договаривались с Грузией, отправляли своего заместителя в Грузию. Он привез папахи, сапоги, кинжалы, там, рога, все натуральное оттуда, чтобы видно было, что это реально Грузия. Это драматический в основе своей спектакль, э с наполнением музыки. Ну, вот, сложно было добиться органичной игры актеров, чтобы это было, чтобы ну, эти верили зрители. Вот. Но я думаю, удалось, все очень старались. И балет, и хор, вот такие сцены, как в бане. В серных банях и, или на рынке. Очень постарался хор. Балет он идет там, по всей линии спектакля. и там, На рынке, и в начале, и пролог, и, и финальная лездинка это ярко, зрелищно. Мне очень приятно, как воспринимает зритель. Мы пригласили балетмейстера Грузина, Малхаза, Жалагонию Для него это первая работа в театре. Он очень старался я думаю, у него получилось. «Ханума» — очень интересный спектакль, потому что у нас в основном венская оперета, у нас, допустим, отечественный материал какой-то, там советские опереты есть, мюзиклы. А вот что касается «Ханумы», именно вот эта атмосфера Кавказа, вот для меня, например, это очень новое. У меня даже вот костюм, в который я первый раз, вот я его, допустим, одела, и это уже уже не то, что было раньше, <laughs> не те меха, не те перья, не те какие-то вот все это уже сразу перевоплощение в тот век, в ту атмосферу, обстановку. То есть для меня, например, это вообще как бы первый раз такая в, в, в новинку это репертуар. Но роль у меня здесь небольшая, но очень значимая. В принципе, из-за моей героине весь сыр развернулся, потому что выйти замуж кому-то хочется по любви, кому-то нужно за деньги, и это все на протяжении двух действий, это все раскрывается. В конце концов, мне повезло, у меня все равно остался мой любимый суженый рядом, не тот князь, богатый и, так скажем, возрастной. Шановні телеглядачі, а зараз ми бачимо, як же займаються актори перед виходом на сцену і як проходять з них репетиції саме в танцювальному залі. Найвищий професіоналізм і блискучу технічну майстерність продемонструють артисти балету, виконуючи грандіозні і запальні кавказькі народні танці. Спеціально для цієї постановки запросили керівника грузинського танцювального ансамблю Джорджія Малхаза Джалангонія. Він придумав для жителів грузинсько-вірменської громади колоритні жести, пластику, а також поставив темпераментні танці, картулі, лезгинка та багдадурі. Спектаклі Хануман необычно прийшлося, необычну роль для мене прийшлося зіграти. В основном у меня роли комического направления, а здесь роль более лирико-драматического направления. Но все равно в общей конве комедии. Поэтому немножко мне пришлось потрудиться, не все устроило, устраивало режиссера-постановщика. Но в итоге мы пришли к какому-то консенсусу относительно моего видения роли, потому что мне хотелось не забывать, что это жанр комедии, где-то добавить, где-то чуть-чуть гротеско. Режиссеру хотелось, чтобы это более был драматически серьезный, серьезный спектакль. Ну вот, мне я с большим интересом поработал в этом спектакле и над ролью КТ Пантиашвили, которого мне довелось сыграть. Знаєте, дуже важко, коли самовистава йде з таким національним колоритом, тому що, звичайно, ми українці, нам притаманна така повільність, трішки навіть у рухах, у мові. От, а все ж таки, Грузія це таке щось таке гаряче, таке екзальтоване. Ну, як могли, то ми це намагалися передати. А вже що вийшло, то те, те вийшло. Навіть ми вирішили говорити з таким легким акцентом, такою, з такою співучістю навіть грузинською, те, що от як як так як вони говорять. Ну, ну, це такий, як то кажуть, ескіз, ескіз до грузинського характеру. Ну, хоча, хоча ми гадаємо, що нам це вдалося, і таким чином розважаємо глядача ще таким чином, такою комедією. У виставі зайнятий зоряний ансамбль артистів театру, здатних створити на сцені смішні, чарівні і незабутні образи. Цариця вистави це звичайно ханума, дотепна, життєрадісна, емоційна і чарівна. Вона гаряча, як південне сонце, вона п'янить, як молоде вино. А її жарти гостріше перцю чилі. В її арсеналі хитрість, іронія, переодягання, крадіжка нареченої, відвідування чоловічої лазні, скандали і навіть бійка. Проділки Хануми – це відома тема, звісна лібрета, його прекрасно грали на сцені БДТ. театра и так далее, поэтому нам есть, нам есть, ну, вернее, зрителю есть чем сравнивать, потому что спектакль у нас получился, скажем так, ну, по скромному, немного другой, он более веселый, более современный, конечно же, более современный, потому что ну, все-таки 2016 год на дворе, поэтому судить зрителю, но спектакль интересный, очень яркие образы. Я играю в этом спектакле роль Кабато, второй свахи, соперницы Ханумы. Образ интересный. Образ многогранный. Очень подошел мне по характеру, потому что то, что я творю на сцене, мне иногда хочется сотворить и в жизни, но я просто себе этого не позволяю. После тех роль героинь, которых я играла до нынешнего момента, конечно, очень интересно пере... Пірі себя себе як Очень интересно знайти новий образ, новые краски, где-то, может може даже чуть комичные. На сьогодні у мене все і на превеликий жаль закінчується цикл передач про харківський театр музичної комедії. Але це не означає, що закінчуються передачі анатомії театру. Тому залишайтеся завжди з нами. Обіцяю, буде надзвичайно цікава інформація.